Итак, встречаем нашего специального гостя. Специально для вас поделиться своими соображениями, своими мыслями о жизни и о возможностях компании GNS, бриллиантовый директор компании GNS Global Эрик Клер. Эрик, вы сегодня с нами, вы в эфире. Добро пожаловать. Je suis là. Да, я здесь. Ok, bonjour tout le monde. Bonjour tout le monde. Alors, je crois que je dois... On m'a demandé aujourd'hui de vous présenter notre projet et d'essayer de mettre en relief ce que vous pourriez en tirer comme bénéfice. Меня попросили сегодня представить вам наш проект и достаточно красочно вам показать, ясно показать, какую прибыль, какие преимущества вы можете из этого получить. Alors, je vais mettre mon écran en partage, comme ça. Я поделюсь экраном своего компьютера. Voilà, comme ça devrait marcher. Вот так это должно сработать. Voilà. Donc, cette conférence est dédiée à toutes les personnes qui sont à la recherche de plus dans leur vie. Эта конференция предназначена для всех тех людей, которые ищут чего-то большего в своей жизни. Okay, tous les gens qui sont à la recherche de plus de liberté. Это люди, которые ищут больше свободы. Ok, je mets ça sur le côté, ce sera plus confortable pour tout le monde. Voilà. Я отложу это в сторонку, так будет всем удобнее. Ok, je me mets en haut. Ok, так, donc plus de liberté. Передвину. Значит так, которые ищут больше свободы. Plus d'argent. Больше денег. Plus de santé. Больше здоровья. Plus de perspectives dans leur vie. Больше перспектив в своей жизни. Du développement personnel. Стремятся к личностному росту. De la reconnaissance, hein, je crois que beaucoup de gens aiment recevoir de la reconnaissance. Ищут признание. Я думаю, что очень многие люди хотят быть признанными. Et bien sûr, avoir des amis et faire des voyages. И, конечно же, найти друзей, иметь друзей и путешествовать. Ok, alors. Так вот. Tout cela ressemble beaucoup à de la publicité, à une belle affiche publicitaire. Все это очень похоже с первого взгляда на рекламу, на такую красивую рекламную афишу, на плакат. Alors nous, ce qu'on propose, c'est d'obtenir tout cela grâce au développement de votre propre affaire. Так вот, то, что мы вам предлагаем, это получить все это благодаря развитию вашего собственного дела, вашего бизнеса. Et en recevant l'aide d'une compagnie milliardaire. И получая при этом помощь миллиардной компании. Alors, oui, ça ressemble à une belle publicité, mais si je m'appelle Eric Clair, je m'appelle effectivement Eric Clair, et si j'ai la prétention d'avancer de tels avantages. Это действительно похоже немножко на красивую рекламу, но если меня действительно зовут Эрик Клер, а меня и правда так зовут, я действительно Эрик Клер. C'est parce que moi aussi, j'ai un jour été invité à une présentation ouverte à tout le monde. Et c'est effectivement tout ce que j'ai reçu dans ma vie après avoir pris la décision de joindre ce qu'on me proposait. И если сегодня я могу вам представлять все преимущества нашего дела, это потому что когда-то очень давно меня тоже позвали послушать презентацию такого рода, на которой мне предлагали преимущества, плюсы, которые я в жизни и получил, что и дало мне возможность встать на ту ступень, на которой я сейчас, и говорить с вами сегодня об этом. Alors, si vous écoutez cette conférence, c'est que la personne qui vous a invité pense que ce que nous faisons peut vous intéresser. Если вы слушаете эту конференцию сейчас, сегодня, это означает, что тот человек, который вас сюда пригласил, он считает, что это может вас заинтересовать. La personne qui vous a invité a elle aussi auparavant été invitée. Тот человек, который вас сюда позвал, его тоже когда-то приглашали. Et de cette manière-là, nous constituons un réseau de gens qui partagent tous le même projet. И таким образом у нас и выстраивается сеть
Сеть из людей, которые вместе находятся в одном проекте. Et notre projet, eh bien, c'est de créer un réseau gigantesque sur les pays SNG. И наш проект, на самом деле, это создать огромную, гигантскую сеть по странам СНГ, Qui contribuera à l'amélioration de la vie de centaines et centaines de milliers de familles. которая сможет улучшить жизнь сотням и тысячам людей и семей. Alors, c'est un projet très ambitieux. Это очень амбициозный проект. Et ce projet, il a pour vocation aussi de permettre à ceux qui le rejoignent et le développent d'augmenter leur propre qualité de vie. И одна из целей, одно из призваний этого проекта – это также сделать так, чтобы те люди, которые будут его развивать, могли также поднять и улучшить качество своей жизни. Et pour cela, eh И bien, для on a этого Et pour cela, on a sélectionné une compagnie qui nous permettra d'atteindre nos rêves et nos objectifs. Для этого мы избрали одну компанию, которая позволит нам воплотить в жизнь наши мечты и достичь наших целей. Une compagnie très spéciale avec des critères uniques. Это особенная компания с уникальными критериями. Et mon but aujourd'hui, c'est de prendre un peu de temps pour vous parler d'une compagnie. И моя цель сегодня – это выделить немного времени на то, чтобы рассказать вам об одной компании, Okay, qui a atteint. которая достигла, Attendez 2 petites secondes. сейчас 2 секунды, Voilà. Qui a atteint, c'est une compagnie très jeune qui a atteint 1 milliard après 6 ans d'activité. эта компания очень молодая, но она смогла достичь своего первого миллиарда долларов после 6 лет существования. Et elle ne s'est pas arrêtée là puisqu'elle a continué sa croissance. И она на этом не остановилась, потому что она дальше продолжила свой рост. Et elle continue sa croissance avec notre participation. И она продолжает свой рост с нашим участием в этом. Okay. C'est une compagnie qui a été récompensée. Alors écoutez-moi bien, c'est important. Эта компания получила награды, и тут послушайте меня внимательно, потому что это важно. C'est une compagnie qui, en 10 ans, parce qu'elle est née le 9 septembre 1999. Это компания, 2009. Это та компания, которая за 10 лет своего существования, потому что эта компания родилась 9 сентября 2009 года, то есть сейчас ей 10 лет. Okay. C'est une compagnie qui a été récompensée 579 fois. Это компания, которая за 10 лет получила 579 различных наград. Et cela par des organismes tout à fait indépendants les uns des autres, qui ont tous leur spécialité. И это от различных организаций, различных сфер, независимых различных организаций, которые каждый имеет свою специфику в своей сфере. Ok, donc la compagnie est jeune, elle a 10 ans, elle a déjà atteint le milliard et plus. Так вот, компания, она молодая, компании 10 лет всего, и она уже достигла миллиарда долларов и даже выше. Elle a une histoire unique dans notre industrie. У нее уникальная история в нашей индустрии. Okay. Et en plus, elle a ouvert 150 pays dans le monde. И к тому же она открыла более 150 стран мира. Ça veut dire que si vous habitez dans un de 150 pays et que vous écoutez cette conférence, eh bien, cette opportunité, ce qu'on vous présente, peut vous concerner aussi. Это означает, что если вы проживаете в одной из этих 150 стран мира, то те возможности бизнеса, те шансы, которые сегодня я представляю вам здесь, они также могут вас касаться и могут вас заинтересовать. Et je sais qu'elle continue à ouvrir d'autres marchés. И я знаю, что компания продолжает открывать для торговли и другие рынки. Je vous parle de la compagnie Jeunesse Global. Vous avez pu voir une petite vidéo tout à l'heure. Я говорю с вами сейчас о компании Jeunesse Global. Вы совсем недавно, в начале, могли увидеть небольшой видеоклип на эту тему. Okay. C'est une compagnie qui surfe sur les tendances actuelles et qui les crée.
Это та компания, которая поднимается на волне сегодняшних тенденций, при этом создавая их сама. Alors, bien sûr, vous allez pouvoir vérifier de vous-même tout ce que je vous dis et vous allez pouvoir récolter beaucoup plus d'informations sur Internet concernant cette compagnie. Конечно же, вы сможете с легкостью сами проверить все те факты, всю ту информацию, которую вам здесь сейчас даю, и вы найдете еще больше информации, еще более широко в интернете. Le but de cette conférence aujourd'hui, c'est pas de vous donner toute l'information parce que ça prendrait trop de temps. Цель этой нашей конференции сегодня не в том, чтобы вам передать все факты, всю информацию, которая только есть об этой компании, потому что иначе это бы заняло слишком много времени. Mais plutôt de vous faire comprendre que quelque chose est en train de se passer et qu'en écoutant cette conférence, vous êtes très bien placé pour en prendre avantage. А в том, чтобы дать вам понять, что сейчас что-то происходит. И что, слушая эту конференцию, вы сейчас оказываетесь в эпицентре, и вы стоите в хорошей позиции для того, чтобы получить от этого все плюсы, все преимущества. Je vais donc faire un très bref résumé de ce qu'est et de ce que fait Jeunesse Globale. Я сейчас вам дам очень короткую сводку, короткое резюме того, чем занимается и что делает компания Jeunesse Global. Et je vais tenter de mettre en relief ce que vous n'allez pas forcément trouver tout de suite sur Internet. И я постараюсь подчеркнуть в этой конференции то, что вы не обязательно с легкостью обнаружите в интернете. Alors, déjà, il y a des créateurs. Во-первых, есть основатели, создатели. Ce sont des gens fantastiques. Это фантастические люди. Okay? Et c'est surtout des gens avec une très grande expérience dans le business et dans l'industrie de network marketing. А главное, это люди, которые имеют очень большой, богатый опыт и в бизнесе, и в индустрии сетевого маркетинга. Okay? Donc, ces gens-là, ils ont une très grande expérience par le fait qu'avant d'avoir leur propre compagnie de network marketing, ils avaient une compagnie qui créait des softwares et plus particulièrement, ils ont créé beaucoup de software pour les compagnies de network marketing. Я говорю, что у них богатый опыт. Это означает что? Что еще до того, как создать эту компанию, они имели свой бизнес, они долго работали, развивая и создавая программное обеспечение, программы, software, компьютерные, и именно для других сетевых компаний. Ok, donc il y aurait beaucoup de choses à dire sur eux, mais on va faire court ce soir. Можно было бы очень много о них сказать, но сегодня мы будем кратки, сегодня вечером. Okay. Ces gens-là, ils se sont entourés d'un comité scientifique tourné vers l'avenir. Эти люди сумели окружить себя научным советом, научным комитетом, состоящим из людей, обращенных в будущее. Okay. Des gens qui pensent au futur, des gens qui préparent le futur et donc les nouvelles technologies à venir. Это те люди, которые думают о будущем, это те люди, которые готовят будущее, и значит, которые открыты для новейших технологий, сами их создают. Alors, ces gens, qu'est-ce qu'ils ont fait? Eh bien, tous ensemble, ils ont créé une gamme de produits à la fois dans les tendances actuelles. Так вот, эти люди, что они сделали? Они создали определенную линейку, гамму, продукцию, которая отвечает всем новейшим требованиям научным. Et qui couvre des marchés à milliards de dollars. И при этом покрывает рынки на миллиарды долларов, затрагивает эти рынки. Ce qui explique en très grande partie l'énorme succès de la croissance de Jeunesse Globale. Что объясняет большей частью огромный успех на рынке самой компании Jeunesse Global. Donc, les tendances actuelles, c'est quoi? Так вот, какие на сегодняшний день есть тенденции? Concernant les produits, les tendances actuelles, c'est la santé, la beauté, le bien-être, la perte de poids, l'énergie. В отношении продукции на рынке сегодня те продукты, которые в тенденциях, на пике, это продукты, конечно же, красоты, это продукты wellness, это продукты оздоровления, это продукты омоложения, долголетия. Okay? Et des produits qui
qui concerne la longévité, parce que c'est la mission de jeunesse en termes de longévité, rester jeune. Est-ce que vous connaissez des gens qui veulent rester jeunes? Подчеркну еще раз, долголетие. Да, это очень важный момент, это то, что интересует всех на рынке на данный момент. И знаете ли вы сами тех людей, которые хотят оставаться молодыми, как можно дольше оставаться молодыми? Потому что сама компания, название ее «Jeunesse», да, это переводится так же, как «молодость». Да, спасибо, Ирина. Et donc, moi, je suis utilisateur, ma famille est utilisatrice, mais je ne vais pas vous expliquer chaque produit, ça prendrait beaucoup de temps. Сам я, конечно, потребитель продукции этой компании, моя семья, все потребители продукции, но я сейчас не буду объяснять вам и рассказывать о каждом продукте в отдельности, это было бы слишком долго. Ce qui me plaît, ce qui est important pour moi dans ces produits, c'est qu'ils se positionnent sur des marchés à milliards de dollars qui sont en pleine croissance. То, что мне особо нравится в этой продукции, это то, что эти продукции занимают твердые позиции на рынках растущих и полностью в тенденциях, на рынках в области, которые на областях рынка на миллиарды долларов. Mais si vous voulez en savoir plus sur les produits, если вы хотите узнать подробнее о продуктах, il y a 32 ou 33 vidéos qui ont été faites par ce comité scientifique. Есть 32 или 33 видеоклипа, которые были сняты научным советом компании. Okay, qui sont traduites en 24 langues. И они переведены на 24 языка. C'est sur Facebook, c'est sur YouTube. Они есть в Фейсбуке, они есть в Ютубе. C'est Jeunesse Longevity TV. Этот канал называется Jeunesse Longevity TV. Okay, et tout ça, c'est fait dans un langage compréhensible pour le commun des mortels. И все это там рассказывается на языке, который понятен для любого рядового слушателя, для любого смертного. Okay, donc vous aurez absolument sur ces vidéos toute l'information sur chaque produit, pourquoi il est fait, à quoi il répond, comment l'utiliser, etc., etc. Так вот, в каждом из этих видеоклипов, которые вы там найдете, вы получите ответы на все вопросы. Там будет рассказано, что это за продукт, как он создан, для чего он создан, как он работает, как его использовать и так далее. Ok, alors maintenant, je vais rentrer un peu plus dans le vif du sujet du pourquoi est-ce que je vous parle aujourd'hui. Pourquoi est-ce que je vous parle de tout ça aujourd'hui? Так вот, сейчас я хотел бы углубиться в самую суть моей конференции, моего выступления. То есть, почему я говорю с вами сегодня? Зачем я говорю с вами сегодня? En quoi tout cela représente une opportunité pour vous? В чем именно это представляет для вас шансы и возможности? Chance, opportunité, ouais, ok. Eh bien, parce que Jeunesse Global, la compagnie va mettre à votre disposition. Это потому, что компания Jeunesse Global предоставит вам beaucoup de choses. Очень многое. Tout d'abord, vous allez avoir, quand vous serez enregistré avec cette compagnie, vous aurez un numéro ID qui restera votre seule propriété à vie. Во-первых, когда вы регистрируетесь в компании, первое, что вы получите, это ваш персональный номер ID, который будет принадлежать только вам, и причем пожизненно. Et que vous pourrez transmettre à vos enfants. И который вы сможете потом передать по наследству вашим детям. Vous aurez votre site personnel. У вас будет также ваш личный интернет-сайт. La compagnie vous donne une logistique de livraison sur 150 pays. Компания предоставит вам также логистику доставки в 150 странах. La compagnie vous apporte la garantie de la légalité et de la certification de tous ces produits sur les marchés qui sont ouverts. Компания дает вам также гарантию законности и сертификации продукции на всех тех рынках, которые открыты, то есть на всех 150 рынках. La compagnie vous donnera les outils de formation et de développement pour que votre affaire se développe. Компания предоставит вам также инструменты развития и обучения для того, чтобы ваш бизнес мог расти и развиваться. Elle va vous donner des commissions qui sont liées au chiffre d'affaires que vous allez générer.
Она будет выплачивать вам комиссионные, которые будут связаны с тем товарооборотом, который вы будете выстраивать. Elle va vous donner des incentives, des récompenses en plus des commissions et des voyages. Она также будет выплачивать вам дополнительные премии, поощрения и путешествия. OK. La compagnie crée des événements locaux, nationaux et internationaux pour vous aider à développer votre affaire. Компания будет организовывать постоянно мероприятия местного, национального и международного значения для того, чтобы позволить вам легче развиваться на рынке. Et enfin, dernier point, la compagnie vous donne un bureau virtuel que vous pouvez comment dire, à partir de n'importe quel outil connecté à Internet, vous pouvez suivre et faire votre business et développer votre business. И последнее в списке: компания предоставит вам ваш личный виртуальный офис, зарегистрированный на вас. И этот виртуальный офис будет доступен вам с абсолютно любого технического носителя, смартфона, планшета, компьютера и с любой точки света 24 часа в сутки. Вы сможете следить за вашим бизнесом, отслеживать все, что в нем происходит. OK. Et en plus, la compagnie va vous montrer le chemin que vous devez suivre pour obtenir le plus grand succès. И к тому же компания укажет вам путь, по которому вы должны будете идти для того, чтобы достичь как можно большего успеха. Et pour cela, ils ont créé un plan de carrière. Для этого в компании был создан карьерный план карьеры, qui est très complet et qui permet aux personnes les plus ambitieuses de viser les plus longues, les plus grandes carrières fructueuses. Это довольно полный план роста, который предусматривает рост надолго и позволяет даже самым амбициозным людям планировать на будущее свои достижения, свой рост в карьере. Donc chacun peut définir jusqu'à quel niveau de partenariat il veut aller. Каждый может определить сам, до какого уровня партнерства он хочет пойти. Alors, ce plan de carrière est lié à deux choses. Этот план карьеры связан с двумя вещами. Il est lié à un chiffre d'affaires, Он связан с товарооборотом, mais aussi à une structure généalogique. но также с генеалогической структурой. Je vais vous expliquer ce que c'est. Я вам объясню, что это такое. OK. Mais une structure généalogique, c'est ce que l'on crée en communiquant avec les autres. Генеалогическая структура – это то, что мы создаем, общаясь с другими людьми. OK. Et qu'est-ce qu'on communique? И каким образом мы общаемся, что мы им передаем? Eh bien, on partage. Мы делимся с ними. On partage notre expérience sur les produits, on partage notre expérience sur ce business, on partage les informations sur la compagnie, on partage les informations sur notre projet. Мы делимся с ними информацией о компании, информацией о нашем бизнесе, информацией о самом проекте, информацией о нашем плане, о нашем проекте здесь. OK. Et donc, qui dit plan de carrière dit revenu. Значит, tот, кто говорит план карьеры, тот говорит доходы. OK. Ici, les revenus, ce sont des commissions, car comme chacun est indépendant et libre de définir la hauteur de ses commissions. Здесь доходы называются комиссионными. Комиссионные – это те суммы денег, которые вы получаете. Это называется здесь именно так, потому что каждый получает в зависимости от того объема работы, который он произвел. Каждый здесь свободен, потому получает комиссионные. Et moi, aujourd'hui, je voudrais vous donner un exemple. И сегодня я хотел бы дать вам пример. Vous voyez, sur le première étape, numéro 4, qui s'appelle Nefrit, c'est la quatrième étape du plan de carrière. Вот видите, я показываю вам номер 4. Да? Эта ступень называется нефрит. Это 4-я ступенька в плане карьеры. OK. Pourquoi j'ai pas mis les 3 premières étapes? Parce que la plupart des gens atteignent déjà
cette étape-là au bout du premier mois. Почему я не поставил сюда 3 первых этапа? Потому что большинство людей, приходящих в компании, достигают этого уровня уже по окончании первого месяца. Et si je devais vous sponsoriser moi-même dans ce business, eh bien, ce serait cette étape que nous définirions ensemble pour les 2 à 4 premières semaines de travail ensemble. И если бы это я спонсоризировал вас в бизнес, включал вас в этот бизнес, то эта ступень именно и была бы тем этапом, который бы я с вами намечал как цель по истечении 2-4 недель работы. OK? Alors, ça ressemble à quoi? Eh bien, ça ressemble à ça. Это похоже на что? Вот. OK? Вот на что это похоже. Alors, le rond en bas, c'est vous. Кружочек внизу – это вы. OK? Et vous voyez les 2 ronds rouges au-dessus, eh bien, c'est И вы 2 видите personnes. два красных кружочка над вами – это 2 человека. OK? Je l'ai mis en relief parce que quand vous avez cette structure-là, avec un certain chiffre d'affaires, vous êtes ce qu'on appelle spécialiste. Я выделил их. Почему? Потому что когда вы делаете вот это, то в плане карьеры вы достигаете ступени, которая называется специалист. OK? Et j'ai mis plus de monde sur ce petit schéma pour vous montrer qu'est-ce qu'est la structure JAD. И я в этой своей схеме поставил немножко больше людей вокруг, больше кружочков. Для чего? Для того, чтобы вам показать, как выглядит структура нефрита. Donc, on a ici au total 13 personnes avec vous compris. Здесь у нас всего 13 человек, включая и вас. Voilà, c'est la structure JAD. Alors, évidemment, это структура нефрита. Ça, c'est le démarrage d'un réseau. И это как бы старт, начало сети. Et bien sûr, la nature de ce réseau, c'est de se développer. И, конечно, свойство сети – это развиваться, Okay? расти. Grâce à vous, grâce à ceux qui font partie de vos sponsors, c'est un ensemble de gens qui ont accumulé beaucoup d'expérience et dont l'objectif est de vous aider à atteindre les plus hautes étapes du plan de carrière. Это благодаря вам, это благодаря тем людям, которые входят в число ваших спонсоров, то есть таких людей, которые достигли больших результатов, которые накопили больше опыта, и цель которых здесь – это поддерживать вас, помогать вам, для того, чтобы вы продвигались вперед и достигали больших результатов, скорее достигали успеха. Grâce à vos actions, благодаря вашим действиям, grâce à vos leaders, благодаря вашим лидерам, okay, grâce au nombre de gens avec qui vous allez communiquer, votre réseau va naturellement augmenter son chiffre d'affaires. Благодаря тому количеству людей, с которыми вы будете взаимодействовать, ваша сеть будет расти, и автоматически в ней будет расти ее товарооборот. Et comme ça, à partir de vous, ça va partir dans toutes les directions. И вот так вот, исходя от вас, это пойдет во всех направлениях. Alors évidemment, qu'est-ce que ça va générer? Ben, ça va générer plus de chiffre d'affaires. Так вот, естественным образом это породит что? Это породит больший товарооборот. OK? Et plus de chiffre d'affaires, eh bien, la compagnie va vous commissionner par rapport à ce chiffre d'affaires qui s'est créé. Больший товарооборот. Это означает, что компания будет выплачивать вам большие комиссионные в зависимости от растущего товарооборота. Bien sûr, je ne vais pas rentrer dans tous ces détails. Je vous ai dit, moi, aujourd'hui, je fais un résumé, mais la personne qui vous a invité… Конечно, я не буду углубляться во все детали и подробности. Как я вам уже и говорил, моя цель сегодня – это сделать обзор, это сделать для вас резюме. Но тот человек, который пригласил вас сегодня… OK, elle pourra vous expliquer tout ça en détail. Et si elle ne peut pas le faire, elle peut vous mettre en contact avec des gens qui peuvent le faire. Он сможет вам объяснить все это детально. И если сам он не сможет, то в любом случае он сможет вас познакомить с таким человеком, который объяснит вам все. OK, alors vous pouvez voir sur ce slide, il y a 6 différents modes de commission. Вот вы можете посмотреть на этом слайде. Есть 6 разных способов получать комиссионные, получать доход. Il y a des commissions que vous recevez toutes les semaines.
Есть такие комиссионные, которые вы получаете каждую неделю. Des commissions que vous recevez tous les mois. Есть комиссионные, которые вы получаете каждый месяц. Des commissions que vous recevez tous les 3 mois. И комиссионные доходы, которые вы получаете раз в 3 месяца, раз в триместр. Okay. Le plus important à comprendre, c'est ce qui m'avait le plus quand j'ai eu ma propre présentation, c'est qu'ici, c'est sans limite. То, главное, что нужно понять, и то, что мне понравилось в свое время больше всего, когда я услышала свою первую презентацию, это то, что здесь все это не ограничено. У этого нет лимита, нет границ. Alors, так вот. Maintenant, vous connaissez Jeunesse Globale, vous savez que c'est une jeune compagnie qui a 10 ans, qui a atteint le milliard. Теперь вы знаете, что такое компания Jeunesse Global. Вы знаете, что это молодая компания. Вы знаете, что она существует уже 10 лет, что она достигла своего первого миллиарда. Ok, une compagnie qui a des scientifiques qui ont créé des produits de haute technologie. Компания, в которой ученые создали продукцию в соответствии с самыми высочайшими технологиями. Et cette compagnie a décidé de distribuer ses produits, non pas dans les magasins, mais à travers un réseau de gens. И эта компания решила распространять свою продукцию не посредством магазинов, а посредством людей, через сеть из людей. Alors, pourquoi choisir de s'associer avec cette compagnie? Почему стоит выбрать сотрудничество с этой компанией, партнерство с этой компанией? Je vais un tout petit peu me répéter par rapport à des choses que j'ai dit avant. Я немножко буду повторяться, учитывая эти вещи, которые я говорил ранее. Le premier point, c'est que le fait de s'enregistrer avec Jeunesse Globale, d'en faire son partenaire, eh bien, vous avez votre ID et vous avez le potentiel d'un business international. Первое – это тот факт, что когда вы регистрируетесь в компании Jeunesse, вы получаете свой номер ID регистрационный, и вы получаете потенциально все возможности для того, чтобы развивать свой международный бизнес. OK? Vous allez, à partir de là, investir votre temps dans un business qui sera là encore dans 10, 20 ou 30 ans. Начиная с того самого момента, вы будете вкладываться в бизнес, который будет долгосрочным, который будет длиться и через 5, через 10, через 20 лет. Vous allez bénéficier pour vous-même et vos amis, vos familles, pour les gens autour de vous, vous allez bénéficier de toutes les dernières avancées technologiques en termes de santé et de beauté. Вы сможете использовать для себя, для своей семьи, а также позволить использовать вашим друзьям и знакомым все новейшие технологии, производные от тех самых новейших научных технологий, которые существуют на данный момент. Okay. Vous allez bénéficier tout de suite d'une expérience de dizaines et dizaines et dizaines d'années, de dizaines d'années d'expérience dans le monde de network marketing. Вы сможете также использовать весь опыт, который накоплен за многие десятки лет, за десятилетия в мире всего сетевого маркетинга. Ce que je veux vous expliquer par là, c'est que autour des propriétaires de Jeunesse, autour du board, autour des scientifiques, il y a aussi des leaders de network marketing, des gens qui sont dans cette industrie depuis très longtemps pour certains. То, что я хочу вам сказать, это то, что не считая тех людей, которые являются основателями компании, которые стоят во главе компании, управление компанией, научный совет компании, не считая всего этого вокруг них, также стоят такие люди, которых мы зовем лидерами. Лидерами в этой индустрии, которые накопили в ней профессиональный опыт за многие годы работы. Il y a plus de 300 diamants dans la compagnie Jeunesse. В компании есть более 300 бриллиантов, даймондов в компании Jeunesse. C'est tous des professionnels, c'est tous des gens qui connaissent le réseau, qui savent comment ça se développe. Все эти люди профессионалы, все они знают сеть и знают, как она развивается. Et tout ça, ça forme un grand cerveau collectif qui a créé le succès de Jeunesse. И это создает большой коллективный разум,
который смог создать успех Jeunesse. Ok, donc le fait de vous associer à cette compagnie, ou quelque part, vous associez à tous ces gens-là et vous allez bénéficier de leur expérience. Так вот, вступая в партнерство с этой компанией, вы в какой-то степени вступаете в партнерство со всеми этими людьми. И вы сможете получить все плюсы и все преимущества также от прямого контакта с ними для своего бизнеса. Ok, le cinquième point, c'est que vous allez utiliser l'histoire de jeunesse, cette belle histoire de succès, vous allez l'utiliser pour acquérir plus de succès pour vous-même. Пятый пункт – это то, что вы сможете использовать историю Jeunesse, уникальную историю успеха и роста компании Jeunesse для того, чтобы сами вы могли развивать свой бизнес для своего роста. Okay, parce que les gens aiment les histoires de succès. Потому что люди любят историю успеха. Et quand je vous parle d'une compagnie qui a fait 1 milliard au bout de 6 ans, je suis fier de vous le dire. Mais ce n'est pas moi qui l'ai fait, mais je suis fier de vous le dire, de le partager avec vous, parce que je sais que cette histoire va vous plaire et ça va vous amener des questions. Comment ils ont fait ça? И когда я говорю вам о том, что эта компания сделала $1 миллиард, да, товарооборота через 6 лет существования, я знаю, что это впечатляет, я знаю, что это нравится вам. Это было сделано без меня. Я не был в то время в компании. Это не мои личные успехи, но я знаю, что вам станет интересно, я знаю, что успех нравится людям, и вам захочется узнать, как они этого достигли, как им удалось это сделать. Super, Irina. Et le dernier point, le point 6, eh bien, c'est que Jeunesse excelle dans tous les points importants qui garantissent une croissance permanente. И шестой, последний пункт заключается в том, что компания Jeunesse преуспевает по всем основным пунктам, которые гарантируют нам постоянный последовательный рост. La qualité des produits, Качество продукции, la logistique et le support du corporate, логистика и корпоративная поддержка. les commissions. Комиссионные. Si les commissions ne sont pas généreuses, les gens ne restent pas. Если доходы комиссионные, которые выплачивает компания, не будут щедрыми, люди не останутся в ней. La technologie, Технология, les promotions spéciales, je vais y venir. On a une super promotion qui démarre ce soir. специальные промоушены. И сегодня я упомяну, да, я более подробно расскажу об этом, потому что есть один у нас промоушен, который начинается прямо сегодня вечером. Okay? Les événements nationaux, internationaux, Это национальные и также международные события, les voyages путешествия et les nouveautés. Il y a en permanence des choses nouvelles qui apparaissent dans cette compagnie. и новинки, новшества, потому что постоянно выходит что-то новое, появляется что-то новое в этой компании. Voilà quelques arguments pour vous dire pourquoi est-ce que vous devez choisir Jeunesse Globale. Вот несколько аргументов, чтобы подтвердить вам, почему вам нужно выбрать Jeunesse Global. En termes d'événements, В плане событий notre prochaine grande étape sera à Moscou les 25 et 26 janvier. наш последующий большой этап в компании – это будет большое мероприятие, большое событие, которое будет проходить в Москве 25-26 января. Ok, vous êtes invité à cet événement, évidemment. И, конечно же, мы приглашаем вас на это мероприятие. Ok, parce que cet événement concerne tous les gens qui veulent profiter du développement de ce projet dont j'ai parlé au début de ma présentation. Потому что это событие будет касаться всех тех людей, которые захотят воспользоваться преимуществами этого проекта, развития этого проекта, о чем я и говорила в начале. Alors maintenant, je vais vous donner une clé parce que ça fait presque 30 ans que je fais ce business et je vais vous donner une petite clé qui va vous ouvrir des portes. А сейчас я подарю вам ключ. Ключ, потому что более 30 лет, как я занимаюсь этим бизнесом, сетевым маркетингом, и есть ключ, который открывает все двери. Я сейчас дам вам его. En décidant de venir à Moscou, решив приехать в Москву, et en décidant d'amener plusieurs personnes avec vous à Moscou,
И решив привести с собой в Москву нескольких человек, et à prendre cette décision dès aujourd'hui, и когда вы примете это решение прямо сегодня, ça vous donnera toutes les chances pour participer à la prochaine croisière qu'on va faire au mois de mai. это даст вам все шансы для того, чтобы иметь возможность участвовать в будущем круизе, который мы организуем в следующем году. OK, parce que les gens qui partagent ce projet vont, au mois de mai, se retrouver sur une croisière sur la Méditerranée. Потому что те люди, которые вступают в этот общий проект, они получают шанс участвовать в круизе, который будет проходить в мае месяце, круиз по Средиземному морю, который организует компания. Je vous parlais de voyage tout à l'heure, et bien voilà, on y est. Я упоминал вам путешествие совсем недавно. Так вот, мы дошли до темы путешествия. Вот он. Alors, так que вот. faire maintenant? Que faire? Что нужно делать? Première étape, très simple. Первый этап очень простой. Qu'est-ce qu'il faut faire quand on veut s'associer à ce projet? Что нужно делать, когда мы хотим присоединиться к этому проекту? Bien, déjà, il faut fixer un rendez-vous tout de suite, dès ce soir, après cette conférence. Vous fixez un rendez-vous avec la personne qui vous a invité. Во-первых, нужно назначить встречу. Нужно договориться о встрече прямо сейчас, сегодня вечером, вот буквально после этой конференции договориться о встрече с тем человеком, который вас сюда пригласил. OK? Et qu'est-ce que vous faites avec elle? Vous allez vous enregistrer sur le site de la compagnie. И что вы делаете с этим человеком вместе? Вы идете и вы регистрируетесь официально на сайте компании. Vous recevrez tout de suite votre ID. Вы сразу же получите свой номер ID. OK? Et la compagnie va garder dans ses serveurs toutes vos informations et ça à vie. И компания сохранит на своих серверах всю вами введенную информацию. И так пожизненно. Et ensuite, à la page suivante, и дальше на следующей странице vous aurez accès à l'achat des produits pour démarrer. Вы получите доступ к покупке продукта для того, чтобы совершился ваш стартовая покупка. Alors, il y a plusieurs packs de démarrage que la compagnie a organisés. Есть несколько стартовых пакетов, которые организовала для вас компания. OK? Et nous voulons travailler avec les gens qui veulent faire du business. И мы хотим работать с теми людьми, которые хотят строить бизнес. OK? Et nous travaillons avec ce pack qui est en bas à droite, c'est l'ambassadeur pack. Мы работаем с тем паком, который у нас расположен вот здесь, в нижнем правом углу. Это амбассадор пак. Пакет амбассадор. Alors, bien sûr, ça demande un investissement un peu plus important que pour les autres packs. Так вот, конечно же, это требует инвестиций немного больших, чем все другие пакеты. Mais pour tout un tas de raisons que je ne vais pas expliquer maintenant parce que j'arrive au bout de mon temps, pour tout un tas de raisons, c'est très, très, très conseillé de démarrer avec ce pack-là. Но по многим причинам, в которые я сейчас не буду углубляться, потому что у меня мое время подходит к концу, по многим причинам этот пак дает большие преимущества, которых не дают другие. OK. Cependant, actuellement, nous sommes à un moment très spécial de l'année. Между тем, у нас сейчас особенный момент года. Особенный. Je crois que vous savez tous ce que c'est le Black Friday. Я думаю, все вы знаете, что такое Black Friday, Черная пятница. Okay. Eh bien, Jeunesse a organisé cette année quelque chose de très, très spécial. Так вот, Jeunesse в этом году организовала нечто очень-очень особенное. Ça commence demain pendant 3 jours jusqu'à la fin du mois. Это начинается завтра и будет длиться 3 дня до конца месяца. La compagnie propose un pack spécial pour démarrer, un pack spécial. D'ailleurs, il est accessible absolument à tout le monde. Компания предлагает к покупке специальный стартовый пакет. И, кстати, этот пакет можно купить абсолютно всем. Vous vous souvenez, tout à l'heure, je vous ai dit que la compagnie propose 6 modes de commissionnement, 6 moyens différents de gagner de l'argent.
Вы помните, недавно я говорила вам, что компания предлагает 6 видов доходов, 6 видов получения комиссионных. Eh bien, il y en a un septième. Так вот, есть еще 7. Okay? C'est-à-dire toutes les personnes qui achètent ce pack spécial, ça s'appelle le pack Founder Pack. Все те люди, которые покупают этот специальный пакет, этот пакет называется Founder Pack или пак основателей по-русски. Ils ont accès à un commissionnement qui ressemble de très très près au dernier commissionnement que vous voyez ici, le 6e, qui est un commissionnement qui est seulement pour les gens qui sont diamants. Эти все люди получают возможность зарабатывать такой вид доходов, который здесь перечислен как уже на 6-м месте, как нечто более привилегированное, которое обычно получают только бриллианты компании. Okay? Et ça s'appelle le Founder Pack. Этот пак называется Founder Pack, пак основателей. Okay? Donc, nous vous conseillons vivement de parler avec la personne qui vous a invité pour parler de ce Founder Pack, de voir les avantages, parce que c'est des avantages que vous garderez à vie dans ce business. Я настоятельно советую вам поговорить с тем человеком, который вас сюда пригласил, обсудить с ним все преимущества и плюсы пакета основателей Founder Pack, да, потому что это действительно удивительная возможность, редчайшая. Je ne pouvais pas m'empêcher d'en parler parce que la promotion démarre absolument juste maintenant et ce serait dommage de commencer maintenant à vous associer avec nous, avec Jeunesse, et de ne pas profiter de ce pack spécial. И я не мог не упомянуть об этом, не поговорить об этом, потому что это редкий момент, и это прямо сейчас. Это начинается прямо сейчас, этот промоушен на этот именно регистрационный пакет. И было бы очень жаль, если бы вы присоединились к компании и не воспользовались таким выгодным пакетом, таким преимуществом. Ok, je vous félicite tous de m'avoir écouté. Je m'appelle Eric Clair et je vous souhaite beaucoup de succès avec nous. Я благодарю вас всех за то, что выслушали меня. Меня зовут Эрик Клер, с вами был Эрик Клер. И я желаю вам всех больших-больших успехов. Всего доброго.